Алена запрошаю. Хвала Христу. Отец Михаил рассказывает, что я пережила клиничную смерть. Да, сопроводит и так. А маль, целый месяц я была у коме после коронавируса. Мой стат здоровья теперь уже намного лепше, бы я могу говорить и могу рассказать вам то, что я видела и что я говорила с панной Марией. И она мне дозволила это рассказать людям. Я ее испытала. И могу я рассказать людям, что я о тебе видела. И она сказала так. Ты рассказываешь им, кому спотребится. И ведаете, когда мне была остановка сердца 15 хвилин. И я опынулась на том свете, там было темно. И я ведаю, что когда человек помирает, то там его сустракают родные. И я думала, что меня сострение мама, мать и бабуля. Але никто меня не сустрел. Я была у леся кругом было темно. И я стала пробираться через эти ветки, через этот лес, чтобы найти светло. что я заразумела, что я померла, и мне треба найти, куда идти. И долгий час я блукала у леса, стомилась, мне было тяжко идти. И я вспомнила слово Матери, что когда человек находится у тяжким становище, то треба помолиться до Мати Божией. И, правда, я стала говорить «Витай, Мария!» И я вижу, гляжу вдали, там некое светло. Я подумала, что это туда, куда треба мне идти. Когда я стала подходить ближе, то я обомлела. Я не могла поверить своим вачам, что это стоит человек. И она была в белом, оде... В белом одене, с такой окоемкой золотой. И с правды, и она вельми один у один, как мать Божия Фатимская. Ты ваш волосы, волосы светло-русые, такого пшеничного света, великие голубые вочи брови так само, такие великие пшеничные и она стояла вот так вот руки и в ей висел ружанец и ей было светло я спужалася говорю панна мария это ты и она так стояла склонила голову показала что это она я говорю панна мария забери меня я так стомилась идти. Я так хочу пойти с тобой. И она показывает, как я поглядела назад за свою спину. Я отворачиваюсь. И она мне показывает, как меня хоронить, похороны. И бачу своих детей, мужа, и киплачу. И я на той момент вспомнила, что... Дома меня чекают родные. И гляжу на Марию. И она притягивает свою руку. И открывается до моего лба. И говорит, назад. И в этот момент я просто открываю в очи И бачу, что вокруг меня не врачи стоять. И это был такой момент, что я жила я вернулась назад, але я не могла ничего сказать. Я Амаль, четыре месяца не могла говорить. Это тогда, когда я лежала в реанимации, ко мне были подсвечены всякие аппараты, и выл так само. Я не могла ничего сказать. Але кальми, ко мне пришла двоюродная сестра моего мужа, и она испытала, «Ты молишься тебе? Молись, про что-нибудь думай». Я ей показываю, пальцами обвожу слово и пишу «Бог». Она говорит, «Ты с Богом говоришь?» Я моргаю, показываю, что «Да». Она говорит, «Добро, молись». И, и не знаю, не ведаю, каких это был день, это был вечер, реанимации. Я не могла спать. И чую возле коля в ушей некий ветер. Мне стало холодно. Я не могла повернуть головой ни телом. Я ничем не могла. Совсем мне хотелось поглядеть, что там за мной. Бо нечто есть, как светло. И чую голос. Ты что, меня сполохалась? Я закрыла водчик и боялась она вот их открыть, бо я чула голос в ушах. Я про себе говорю, панна Мария, это ты. я. Я пришла на тебе поглядеть. А как ты можешь со мной говорить? И чуть мои думки, что я с тобой говорю. И она сказала, что я могу тебе чуть. Ты думай, так говори со мной. И она мне рассказала, что чему люди со мной не размовляют. Я же их чую. Я чую каждую молитву каждого человека. И я ведаю тебе, что ты молишься. И я веду, я к тебе зовут. Я сказала, панна Мария, я не, могу, я не могу поверить, что ты можешь ко мне прийти. И она сказала, ты же ты меня не чуешь? Значит, вера, это я. Я пришла сказать тебе, что все люди у меня недобро, что я стану здоровым человеком. Але требую долго терпеть. Твое терпение тебе узнагородить. Не бывает так все как мы хочем. Але она сказала, что коли мы молимся, коли мы у костели и не думаем про свои проблемы а приходим и отдаемся Богу, то мы с оправды молимся. Бог, и она сказала, что многие люди приходят у костел, але своим разумом, думками, и они находятся здесь не у костеля и не думают про Бога. Что не то, что мы маем материальное, важное, а то, что духовное. И это нас спасе, что каждый человек, який верить, а она сказала, и будут люди, которые тебе не поверят, ты будешь говорить, а они скажут, что это не, не так. А я сказала, что все равно, все равно ты расскажи людям, потому что они мои слова. И еще она сказала, ко мне а пошний раз, у третий, и узнагородить меня даром, только я не знаю, каким. Я спытала Мария, ти, я ложусь на ту роль, как бы ты меня не дарила даром, бо я звучайный человек. Она сказала не своим терпением и своим своим отношениями до життя ты заслужила у Бога милосердность. Я ей благодарна. И ведаете, и она сказала, как я сказала людям, что Бог есть. И она является проводником помеж миром живых и миром померлых. Что она ведает все потребы людей. Але я очень мало чуя наших молитв, что люди мало молятся, мало зей размовляют. Это не значит, что, как она сказала, только у костеля мы повинны молиться, что наши думки, размовы с Богом должны быть каждый день. В своих думках мы должны не только просить, а просто дяковать за то, что мы живем, за то, что мы здоровы, за то, что мы можем думать. Сказала, что у человечества чакая великое терпение. И в этот час потребно будет вельми молиться. Сказала читать молитву Витай Мария. богатая ей молитва, колено может прийти на допомогу. Вось. И вы ведаете, я хочу сказать вам великий дякуй, кто за меня молился. Не знаю, как вам растлумачить то, а что я чула молитвы, когда за меня молились. Я их чула, когда была у коме. Я не могу растлумачить, как я их чула. Але сапраўды гэта дапамагае человеку великкі вам дзякуй Алёна ці можешьш крыху больш праанімацыю расказать штосьці ці, ці... Да, парасловваешься Марія калі со мной была в рэанімацыі яна сказала что ты падпарадкалася тому становішчу у якім ты была в есть. А я была совсем, я не могла вырушить ни пальцами, ни поднять руку, ни ногу, ни навод повернуть в голову. И она сказала, что ты подпорядковалась этому становищу. Вось, есть, погляди. Для жить рядом человек. И он привязанный. Его привязаны руки, ноги. И он кричит уже пять суток он, еще будет, ну, юн он помрет, а ее не поверить. То, каждый день, когда тебе помирают люди, ты это видишь, ты это видишь. Я сказала, что правда и так. Реанимация, вы толь, оттуда очень тяжко выйти из реанимации, а люди толь не выходят. Те, кто туда трапляя, помирают. А малюсе Один может человек выжить. Я была самым тяжким пациентом у нашей Жодинской больницы. Мне не давал никто шансов на то, что я выжил, что я выйду с комы и буду жить. Никто не давал. Моему мужу ничего не говорили. Бо не ведали, что со мной будет. Вы видите подключение ИВЛ-аппараты. И они травмируют людей, не дают дыхать им когда человек выздоравливает, толь переводит. Становится тяжко дыхать. Начинаются разные хворобы, страхеи с дыхательным, с дыхальным горлом. Так само у меня то и самое. Я не могла говорить три месяца, але отец Михаил наведывал меня в больнице. Не ведаю, как он меня понимал, але я ему что-то рассказывала. это было только, мне казалось, жесты, потому что была поставлена трехиастома у шею, у дыхательное горло. И ты не можешь говорить, ты даже вот Носом дыхать не можешь. Только через горло, через трахею. И он меня не понимал. Я ему сказала, что отец Михаил, вы ведаете, я бачила панну Марию. Рассказала ему, описала, какая она. И он мне поверил. А я даже сама сумневалась, что такое может быть. Что к забытому человеку может прийти Панна Мария. И она вельми прихожая. Не человеческая прихожьесть. Не то, как выглядает человек. Это нечто большее от самой постати, свет. Але она такая живая, как и мы. И реанимация, вы ведаете. А туль выход только на небо. Бо не было никого, кто мог выжить. И Де... Де... звичайно, это незвычайное то, что я выжила. Очень тяжко вам про это говорить, бо И я вспоминаю то, что я пережила, что я не могла поверить что я не могу ходить, не могу сама дыхать, не могу говорить, не могу повернуть голову. И врачи боялись, что 15 хвилин клиничная смерть, и она может нанести человеку великую небеспеку. Это, во с мозгом. Становится отек мозга, и человек перестает поймать звучайность, где он находится, что с ним. Але у меня все в порядке. правду, я вышла с минимальными, я могу так сказать, пошкодживаниями и проблемами со своим здоровьем. Олег, это еще не конец. Я верю, что Мария придя, и она мне пообещала, что придя. И моя миссия у чем-то будет а, допомога людям. И я испытала. Мария, вот то, что ты мне рассказываешь, я могу всем, всем рассказывать. Да, все люди должны слышать, слушать то, что я тебе передала. Алена, ты вспомнила, что чула молитвы. Можешь рассказать, чей голос, может, распознала? Чтобы... Ну, крыху про это. Про, про то, как я была у коме, я ничего не бачила. Я только чамусти чула голосы людей. Чула Ксенза Войтиха, Злогойска, бойон для моей семьи я в логотскую парафию ходила, чула его молитвы, чула звучайные молитвы людей у всех, когда множество людей и молятся. Вось. И отца, отца, Войтиха. И, может, опушнее питание, как тебе не мучить, на какой мове с тобой размуляла Мария? На белорусской мове. Но, сопроводит белорусской. На вот я, белорус, лингвист, не, не могу так говорить на белорусской мове, как это говорила Мария. Она вот я с ней говорила. И у меня проскакивали русские слова. А она мне отказывала белорусский. И сказала, что можешь спросить у меня все, что захочешь. И я испытала о своих детях, о муже. И она сказала, что дети вырастут достойными, только мне нельзя говорить, ким, что за правды будут прославлять Бога, только мне нельзя, нельзя говорить, кем они будут. Она сказала, будут женю, и повинны ведать люди. Бо люди каждый день изменяют не может быть так, как написано. И человек, и человек может по этому написанному свою жизнь прожить. Не, Человек каждый день деньничает сам на свою судьбу. Еще раз только хочу перепытать это же. То есть Мария прошла до тебя в реанимацию и сказала, что придет еще третий раз. Да, правда и так. Она сказала, что я еще приду один раз э, погляжу на тебе, ты ты полностью поправишься, будешь полностью здоровая. Я сказала, Мария, я за буду здоровая. Все мои хворобы после коронавируса сахарный диабет. И все проблемы с дыханием. Все пройдет. С так. У тебя не будет никакой хворобы. думаю, досить на сегодня питанию. Я э, запрошаю, как мы просто сегодня теперь помолились, и десяток кружанца, сгодно с просьбой Марии, кто еще имеет час, давайте укленчим и просто помолимся. Помолимся таемницу светла, обвещение свету Божьего володарства и заклик до навертания. Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, Приди, володарство Твое, будь воля Твоя, как у небе, так и на земле. Хлеба нашего ждемного, дай нам сегодня, и отпусти нам правины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але спал нас от злога. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами и благословленный плод улония Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами и благословленный плод улония Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами и благословленный плод улония твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами и благословленный плод улония твоего, Иисус. Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод у Твоего, Иисус. Питай Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод у Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод улония твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод улония твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная тыми женщинами, и благословленный плод улония твоего Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная тыми женщинами, и благословленный плод улония твоего Иисуса. Хвала и Сыну и Духу Святому. Правее, вошел, и О Марии без греху першародная Зачатая. За О мой Иезу, пробач нам грехи наши, захавай нас от огню пекельного, проведи все души до неба, и да поможи особливо тем, кому наибольш потребна Твоя милосердность. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Ждаю вам доброй недели. Алену, сильно не штурмуйте.